Будьте здоровы, люди вольные. Сейчас иду по лесу. Зашел в лес, потому что на просеке было очень ветрено, очень холодно. А в лесу увидел очень интересное дело. Колея. То есть явно видна колея автомобильная. Она, конечно, уже запорошена. Следов уже нет явных. Но все равно кто-то здесь ездил. Возможно, даже не так давно. Сейчас иду по этой дороге. Возможно, она куда-то приведет. Дело в том, что времени уже много. Нужно искать ночевку. По сути, этим я и занимаюсь. Сейчас на улице где-то около минус 12. Ночью будет даже ниже 20. Поэтому я хочу сделать нодью. Или надью, в общем, как угодно. Вот, и мне нужно подходящее место. А если быть точным, я ищу даже не место. Я ищу подходящее дерево. То есть подходящие дрова. Ну а, соответственно, чтобы их не таскать куда-то далеко, возле этого места буду, точнее, возле этого дерева буду искать уже и место, где обустроить ночлег, навес, костер и все остальное. Лес смешанный, вон летают какие-то птицы. Лес смешанный. Тут и осины, и березы, и ели. Сосен пока не вижу. Ладно, надо идти дальше. Вообще, конечно, обычно в лесу дороги просто так не бывают. Чаще всего они ведут к какой-то лесобазе или месту, где валят деревья. Поэтому есть шанс, что и эта дорога, тем более зимняя, туда и приведет. Обычно заготавливают, конечно, сосну. А я уже говорил, что, по моему мнению, сосна — это лучшее дерево для костра. Ну вот, туда сейчас и пойду. Продолжаю ходить, искать место для ночлега. Все никак не могу найти подходящие деревья. То слишком тонкие, то живые. Вот. Ну и, в общем, в поисках подходящего места попал я вот в такое вот очень необычное место. Вот идет дорога, моя лыжня. И вот здесь вот такой участок чисто сосновый. Растут сосны. Вот идет дорога, заворачивает, и сразу за ней одни сплошные ели. А если вот так глянуть туда, то вон там чуть дальше участок чисто березовый. Интересное место. Не часто такие попадаются. У меня есть подозрение, что это даже искусственного происхождения. Хотя обычно
когда лес высаживали искусственно, деревья росли такими полосками, а здесь они растут свободно. В общем, непонятно, совсем непонятно. Ладно, пойду искать дальше. Ну вот, наконец-то мои поиски увенчались успехом. Вот это дерево, которое мне так нужно было. Это сухостойная сосна. Вот она. Нужного диаметра, где-то около 30-35 сантиметров. Можно было бы, конечно, потолще. Но и пойдет такая. Потому что я один, а таскать в одиночку здоровые бревна тоже нелегко. Высотой она где-то метров 10. То есть, значит, 6 поленьев, 6 бревен для ноги. Ну, в общем-то, это отлично. Отлично. Плюс вон всякие сухие ветки для растопки. Она абсолютно сухая. Самое то. Снега здесь вот так, по пояс. Надо вылезать. Собственно, ночлег будет где-то вот здесь, под этими елками. Снега должно там быть поменьше. Сейчас сходим, проверим. Вот здесь на обочине много. Почти по пояс. О, вот тут вот по пояс. Ну вот, а здесь действительно чуть поменьше снега. Ну вот, даже не по колено. Ну вот где-то здесь будет место для костра. Ну вот, нашел замечательное дерево. Сухостойная сосна. Ее преимущества, в общем-то, основные в том, что она абсолютно сухая. Она давно, видать, уже тут стоит такая. Значит, в ней абсолютно минимум влаги должен быть. Плюс еще в том, что у нее естественный уклон вот сюда, вот в эту сторону, то есть на дорогу. Соответственно, значит, когда она будет падать, маловероятно, что она заденет какие-то ветки, повиснет и так далее. Находится очень удобно. То есть вот эта вот дорога в лесу, что я нашел, она вот прямо на самой обочине. Соответственно, не надо залезать в лес по пояс в снегу. Ну и, конечно, еще одно преимущество в том, что возле нее, вот буквально здесь вот в 10 метрах, отличное место под елочками, снега немного, много гребсти не придется. Ну, в общем, самое идеальное, можно сказать, практически идеальное место для ночевки. Ну что, пошли пилить? Глянул поближе. Дерево склоняется вон туда. В общем-то, значит, туда легче всего его валить. Значит, будем делать надпил вот здесь. В сторону естественного уклона. А затем сделаем надпил с противоположной стороны. После того, как дерево повалено, его нужно напилить на бревна. Ну, где-то метра по полтора хватит. Я вот знаю, что пила у меня 50 сантиметров.
Вот так вот отмеряю пилы и начинаю пилить. В общем, почти полчаса ушло у меня на то, чтобы напилить поваленное дерево. Сейчас подтащу его сюда поближе. Поближе к тому месту, где будет ночевка. Вот. Не так-то это просто. Пока пилил, немножко согрелся. Пойду таскать дальше. Ну вот, бревна для костра стаскал. В общем, это было не сказать, что очень легко. Но останавливаться нельзя. Вот здесь вот будет место для ночевки. По-моему, место очень удобное. Чистая площадочка. 2 дерева расположены так удобно. Между ними будет очень удобно натянуть тент. В общем, его нужно вычистить до самой земли. Потому что если его до земли не вычистить, то жаркая нодья будет топить снег, и в итоге он превратится в слякоть, в кашу, будет очень неприятно. Поэтому нужно площадочку вычистить получше. Надо приступать, потому что солнце уже почти зашло, и времени до темноты не так уж и много. Ну вот, площадка вычищена, более-менее, не чуть-чуть снежка, конечно, осталось. Вот уже видна земля, трава. Ну, такой небольшой налет, ничего страшного. Он растает, быстренько испарится и все. То есть это намного проще и быстрее, чем его тут скребсти лопатой. Поэтому, в общем-то, можно уже укладывать нодью. Ну, значит, как ее укладывать? На самом деле, этот костер имеет несколько разновидностей. То есть можно сложить одну стенку, можно двойную стенку сложить, можно бревна как бы треугольником поставить. Ну, в общем, есть несколько модификаций. Какие они и как это все делается, это будет после сниматься на видео. Вот, а сейчас я буду укладывать костер из 5 бревен. Ну, почему из 5? Потому что на самом деле дрова не очень большие. Вот они стоят. На самом деле они не очень большие. Диаметр самого большого из них
где-то сантиметров 30. На самом деле это немного, потому что такое бревно будет часа 4 максимум гореть. А мне бы, конечно, хотелось часов 6, чтобы не вставать ночью, ничего не подкладывать. Вот у меня здесь всего 5 бревен. Вот, и я буду делать из 5 бревен. После того, как 2 бревна уложено, нужно взять вот такие 4 палки из живого дерева. Вот таким вот образом заострить и вбить в землю. Вот таким вот образом с каждой стороны. Это нужно сделать для того, чтобы бревна стояли плотно и не раскатывались. После того, как бревна сложены, а колья вбиты, значит, между этими бревнами нужно развести огонь. Ну, как разводить огонь, сейчас подробно останавливаться не буду, потому что, в общем-то, эта тема и так слишком много в последнее время освещалась. То есть можно кинуть таблетку сухого топлива, можно щепы нарезать с каких-то полешек, можно еще как-то. В общем, это дело, личное дело каждого. Суть в том, что нужно разжечь эти поленья одновременно вдоль всей длины. Ну, если мы сейчас говорим вот именно об этих, длина которых где-то 1,5 метра, то здесь достаточно 2 очагов возгорания с одной стороны и с другой. Этого будет вполне достаточно, чтобы бревна распалились. Ну, сейчас я этим и займусь. Вот, я, значит, буду нарезать щепу туда внутрь и потом ее поджигать. Ну, процесс этот снимать не буду, потому что, в общем-то, и так уже до этого он был снят. Поэтому включу камеру только когда уже огонь будет гореть. Когда 2 очага зажжены, нужно сделать так, чтобы огонь разошелся по всей длине. Я специально уложил сюда тоненьких веточек по всей длине. И теперь нужно их вот так вот раздувать, чтобы огонь прошелся по всем веточкам, по всей длине уложенных бревен. После того, как по всей длине бревна разгорятся, можно укладывать сверху еще 2 бревна. Ну вот примерно так же, как они здесь сложены. Вот так вот выглядит надья, когда уже более-менее разгорится. Сейчас, в общем-то, процесс только начинается, но уже к ней ближе 1 метра подойти невозможно. Очень жарко становится. Но это еще не все, это еще не предел. Это она только-только начинает разгораться. Надья продолжает гореть. Жар от нее все больше и больше. Выглядит она вот так. Можно заглянуть внутрь. Здесь стоять уже невозможно. Ближе метра к ней подойти уже очень тяжело. Вот приходится даже вот раздеваться, снимать куртку, потому что уже достаточно жарко. Вот так вот она выглядит внутри. Площадка уже вытаивает. В общем-то, уже сейчас можно спокойно сидеть и греться. Ну а на ночь надо будет положить сверху еще вот это вот оставшееся одно бревно.
оно будет уложено сверху. 5-м по счету. И будет давать еще больше жара. Ну, естественно, так как нодио я запалил еще до темноты, эти бревна выгорят. В идеальном варианте, если бы диаметр был где-то сантиметров 40, сейчас диаметр около 30 сантиметров, 25-30. Соответственно, не так долго будет гореть, как нужно. Но, в общем-то, ничего страшного в этом нет. Здесь, в лесу, неподалеку, есть еще деревья. Вот они. Они, пускай и повалены вот так наполовину, но ничего страшного в этом нет. Сами-то они должны быть сухие, а ту влагу, что они уже успели напитать в себя, вот так вот лежа наполовину, то наша жаркая нодья их очень быстро высушит, и они будут гореть очень неплохо. Вот так вот выглядит нодья после того, как я подложил туда еще 2 бревна. В общем, нодья разгорелась уже очень сильно. От нее очень большой жар. Вот сейчас покажу ее чуть поближе. Вот так вот она пылает с этой стороны. В общем, невозможно стоять уже ближе 1,5 метров. Даже 2 метра чувствуется, какой жар сильный. А вот так вот она выглядит со стороны укрытия. Пожалуй, я уберу перчатки, которые повесил сушить, а то они у меня сгорят. Вот немножко тут даже трава уже высохла и загорелась. Вот для чего жаркий костер надо затушить. Ай, невозможно к нему близко подойти, просто невозможно. Вот так вот это все выглядит из-под навеса. Я нахожусь в 2 метрах от него, но жар невозможный. Ботинки вот в метре стоят, и от них испарение такое, будто бы они, я не знаю, того и гляди сгорятся. Я только сейчас подумал, что не взял с собой термометр. Вот это была ошибка, конечно. Много он все равно места не занимал. Надо было его взять, чтобы померить температуру. Потому что если сейчас отойти от костра метров на 10-15 куда-нибудь в лес, то точно где-то будет минус 10, минус 12. Здесь же, возле костра, точнее даже не возле, а где-то в 2 метрах от него, жарище такая, что ну все 15, плюс 15, даже я бы сказал, даже больше, куда уж там, где-то 20, плюс 20 это точно. В следующий раз обязательно возьму термометр и для наглядности измерю температуру.